Боже мой, боже мой, боже мой, боже мой, боже мой. Zan Otomotif. Ты поросенок? Зачем вставлять дитюра на английском звуковой эффект? Ты знаешь, что добавлять дитюра на английском звуковой эффект очень сильно похудит здоровье на планете. Оно вредит человеку. Ты должен использовать звуковой эффект моего друга. Гаджура, звуковой эффект. Слушай нас? Нет, ленивый. Ты вонючка, фу-фу-фу-фу-фу-фу. И вот что Гаджи тебе скажет. Кем ты вырастешь, кем ты станешь, ты ничего не добьешься этой жизни. Сколько раз он говорит, хватит позже дитюра на английском звуковой эффект. Ты поросенок? Боже мой, боже мой. Хватит позже дитюра на английском звуковой эффект. Твое наказание — это скример сатанического Ярова. Отслеживаю 5 приближающихся объектов. Ты получил за это защитную дитюра на английском кофе. Навряд ли. Вот. Хватит дитюра на английском кофе. Это звуковой эффект заставляет меня плакать. Блогеры, сколько раз вам честное слово говорить, хватит дитюра на английском кофе. Конец. Не конец. Если ты используешь снова, то Гаджи тебя снова отругает. Конец.